У Великомихайлівському районі під час полювання загинув 13-річний хлопчик. За попередніми висновками суд смерть настала внаслідок вогнепального поранення грудної клітини з мисливської гладкоствольної рушниці. Підлітка випадково застрелив 29-річний місцевий житель, один з учасників полювання. Голова одеської обласної адміністрації Едуард Матвійчук звернувся до правоохоронних органів із проханням ретельного розслідування цього нещасного випадку. Вопрос в самої системі. Как такое вообще возможно было? Как вообще это проведение этой охоты возможно было? Как возможно было, извините участие там детей? Вот вопрос вот в этом состоит. И, вы знаете, я повторяю еще раз. Персональную ответственность несет руководитель района и персональную ответственность несет начальник управления лесного хозяйства. Понимаете? И я обращаюсь ко всем, чтобы все понимали эту ситуацию. Они оба уже написали заявление об уходе с работы. Потому что мы будем персонально отвечать, не может такого быть, чтобы вот такие негативные явления происходили.